Ребята, всем привет! Приехал сегодня на избу. Ночи на 2, на 3. До этого сюда 3 дня подряд почти ездил. Призавозил доски. Хочу сделать тамбурок. Здесь продолжить дальше крышу. Сюда дальше. Там можно какие-то вещи оставлять. Ну, дрова, да, все такое вот. Привез 2 рамы. Сделал рамы. И надо будет сейчас вот поменять здесь раму и здесь раму. Просто все это вытаскиваю, ломом все выкорчевываю, все гвозди, все достаю и раму туда вставляю, запениваю. Вот такой вот план сегодня на день. Все убрать со стола. Клеенку, наверное, тоже уберу, пока потом еще обратно постелю. Так, туда под стол запихаем сейчас. Ну, хорошо, еще место столько под столом, может что-нибудь, какие-то вещи убрать. Тут уже паутина заросло все. Я тут приезжал, чай пил просто, доски когда привозил и домой уезжал обратно одним днем. Так что ничего тут не прибирал, не убирал. Все как есть, так все и есть. Стекла у меня здесь такие наборные были в этом окне. Вот эту всю коробку буду убирать и новую ставить. Ну как-то так. Пришлось еще бензопилой немного расширить окно. Что-то обманулся с размером. Там более-менее чуть-чуть пришлось подпилить. Как-то размеры снял и сделал совсем впритык. Пошел мелкий дождик, только-только все успел сделал, наколол дров, повесил полочку, вот, наверное, за мной видно ее, и стену немножко так картоном здесь обшил, но оно, по крайней мере, получше, чем вот, ну, стена грязная такая, черная вся, все сыпется с нее, надо этот мох, я его подконопатил,
он все равно сыпется. Ну, стену заделал вот так вот картоном, оно чистенько, аккуратненько, в принципе нормально. Это не дома, для избы пойдет. Я особо не парюсь тут. Все. Готово. Ручку сделал. Нашел иву вот такую корявую и выстрогал из нее нормально все. Видишь, теперь не залезет. Можно ручку вот так вот держать со всей силы. Плюс еще крючок. И теперь точно уже я в безопасности. Ладно, шучу, ребята. Так это я. Никто не залезет. Это просто я крючок сделал, что ну дверь отходит, она поплотнее, чтобы закрывалась. С натягом сделал крючок. И нормально она вот. Закрываешь ее. Оп, все. И она там низ немножко вот играет, а так она хоть не отходит. А так такая щель получается, надо как-то ее чем-то прижимать. Больше для этого. Медведь, если захочет, то он залезет хоть куда. Так, о! Я и забыл, у меня же кофе есть со сгущенным молоком. Вот эта тема. Отлично. Взял с собой яиц сегодня. Яйца у меня всегда с собой, но еще взял, которые жарить буду. 5 штук взял. Вот полочка. Очень дельно сделал. Тушенки взял, баночку. Это обязательно, потому что ухи можно и не поесть. Рыбалка дело водяное, можно и без рыбы остаться. Это вообще спокойно. Но в принципе, если кораблик взял, то не останешься. А кораблик я вот этот раз взял, надо только мушки перевязать и нормально все будет. Ну это займемся завтра, не сегодня. А ну вечером можно будет мушки перевязать, в принципе делать нечего будет. Так что, ну вот так вот. Так. Взял в этот раз фольгу. Думаю, вдруг что-нибудь запеку. Это бывает, на меня находит. Может, хариса запеку в фольге. Какие-нибудь кулинарные шедевры. Ах, луковицы. Так, луковицы, ладно. Масло. Масло. Топленое масло. Отлично хранится, долго не портится. Можно полгода его возить спокойно, а то и больше. Так, привез будильник с собой. Время 17:17. О, даже ровно показывает. Обалдеть. Люблю, когда часы тикают. Прям это вообще успокаивает. Некоторым не нравится, а я прям кайфую. Очень нравится мне. Еще одну взял. Как будто на месяц приехал жить. Но я сейчас поживу дня 2-3, потом уеду, потом снова приеду. Когда все есть уже это.
Сейчас завел генератор. Хотел с генератором, но он шумит у меня. Здесь за стенкой стоит, все равно шумно. И на камеру разговаривать как бы не очень. Поэтому я выключил и включил фонарик пока. А потом уже включу генератор, когда буду всю аппаратуру заряжать. Все шипит, трещит. Надо выводить антенну. Эх, думал, вилки у меня есть, а вилок-то нету. Придется ложка есть. Эх, незадача. Немножко уже подгорать начала. Печку больше не буду топить, если чайник не успеет вскипятиться, поставлю его на плитку на газу. На газу скипячу. Так, ставим будильник на 6. Поздно. 5. Если 5 встану, пока поем туда-сюда, будет 6. Значит, надо в 4 вставать. 4 встану, пока поем, будет 5. Пока соберусь. Нормально. Короче, на 5 часов, на 4 утра поставил будильник. Надеюсь, проснусь. Сплю я хорошо в избах, в палатках. Могу вырубиться и ничего не услышать. Ну, хотя этот будильник должен услышать. Всем доброе утро. Всю ночь шел дождь. То сильный, то опять послабже. Такой вот. Слышно было просыпался несколько раз. Так, спал в принципе неплохо. Где-то птички начали петь. Сейчас попью кофе. И поедем на рыбалочку, наверное. Время, ребята, 6 утра. Будильник поставил на 4. Но так и не проснулся. Или будильник не сработал, либо я его не слышал. Скорее всего, что-то он не сработал. Есть такой более-менее груз. Сюда в нос складываю. Тут еще бачок 20-литровый с бензином. Потому что лодка, ребята, легкая. Если я там сижу один в корме, нос вот так задирает очень сильно. Надо какой-то груз возить. В любом случае. Воды уже накапало. Налилось. Только доехал до места и пошел дождь довольно-таки приличный. Стою под елкой, немножко переждать. Сейчас вообще просто ливень как из ведра хлопнул. Наверное, минут на 5. Сейчас чуть-чуть потише стал, но довольно-таки все равно дождь приличный идет. Ловить некомфортно, а главное, ничего не поснимаешь толком. Хотя бы моросящий бы такой начался бы. Тогда бы ладно. Да, погодка, однако. Наверное, 1,5 недели было без дождей. И вот
Пошла тебе осень. Такая дождливая. Не знаю, надолго он или нет, этот дождь. Пока ехал, воды в лодке. Кошмар. И сейчас клевать ничего не будет. Будем пробовать на кораблике, там пониже. Смотрим. Есть первый харюс. Вот такой вот, небольшой, на уху берем. Есть хороший. Вот это неплохой лапоть. Вот он. Ах, сошел. Хороший был. Сейчас черепка поправим. Он схватил у меня практически на лету. Я уже начал удочку поднимать, и он меня взял. Клюнул, вернее. О, есть. Еще один. Вот такой же. Опять сошел. Да что такое-то? Крючок у меня новый стоит. Тут острый. В принципе. Вот она, рыбья погода. Есть. Был опять. Наверное, не крупный. Ух, как разыгрался дождь-то. Совсем. Есть. Вот он. Второй побольше. Да. Такой вот. Поболее. Есть. Вот это нормальный. Ух ты. Вот он. Так, иди сюда. Аккуратненько. Поднимем тебя. Вот такие вот, ребята, харюсы. Там вот он. Эх, ведро с червями не уронить. Что-то оно у меня тут куда-то поехало уже. Хороший такой средний хариус. О, есть. Вот это хариус. Нормальный. Неплохой вообще. Аккуратненько сейчас вот так вытащим. Так. Иди сюда. Опа. Еще крупнее, самый крупный здесь сегодня. Вот такой вот. Переехал на противоположную сторону. Попробуем тут. Дождик поменьше чуть-чуть стал, но не намного, конечно. Есть. Сразу поклевка неплохой вообще. Харюс. Так, давай иди сюда. Вот такой вот.
хороший карась. Вот здесь, ребята, я видел медведя в этом году летом, в июне, когда его снимал. Кто следит за каналом, видел. Как раз в этом месте тоже ловил кариуса. Пытался ловить, но он тут не клевал летом. А сейчас осень. Я тогда на балду пробовал. На муху. Пока не могу поднять даже его. Вот это реально хороший карась. Так, как-то надо, ребята, аккуратненько, чтобы он не сошел. Так, за леску главное взяться. Стой. Опа, есть. Есть. Вот он. О, какой жирненький. Сейчас мы его нацепим и поймаем что-нибудь толковое. Возможно. Еще один. Еще один. Попал где-то ему под нос, попадаешь, видимо, он тогда берет. Кто-то, ребята, у меня спрашивал, почему ты не ловишь с катушкой на удочку. Можно спускать было бы на катушке. Мне не нравится. У меня батя, допустим, ловит на катушке. Я вот люблю такую простую маховую удочку, без колец и без всего. Больше нравится. Подъехал поближе к середке, перед самым перекатом, и чуть спустился пониже. И вот поклевка. Еще против течения, так карась, если еще нормальный, тяжело его вываживать. Это еще хариус, как бы, я бы не сказал, что прям крупный, но хороший хариус. А если попадет такой грамм 700-800, то уже доставать его будет проблемно. Вот так против течения. Так, червяк у меня такой вот уже испокоцанный, ну ладно, нормально. Сейчас где-то, вот он, вот это уже нормальный. Ух ты, ребята, хороший хариус. Да, хариус хороший, да еще течением надо бороться. Сейчас тихонько я вытащу. Вот так вот его на поверхность надо вывести, чтобы он глиссировал. И тогда легче его вытаскивать. О, нормальный. Лапать. Вот такой вот
Вот как тот попал, а тут такой же. О, видно, потянул был. Ой, ребята, не знаю, достану я его или нет. Ух ты, ух ты. Хорош. Хорош. Еще больше, чем этот. Кто-то пошел туда. Не показывается даже. Ах, ребята, сошел. Такой хариус был. Ох, ну ладно. Надо волокордину выпить. О, это тоже, ребята, был хариус. Это не дно. Был хариус, но он что-то это... Может, не крупный. Не засекся. Вот этот уже засекся. Тоже неплохой. Куда-то в траву ведут. Да елки-палки. Давай. Вытащил его на режим глиссирования. Берем залезку. Поднимаем его, когда он успокаивается. Тогда его поднимаем. А когда он дергается там, поднимать его бесполезно. Вот такой вот. Ну, как и предыдущий был крупный. Но тот был крупнее, который до этого сошел. Ну, хариус хороший. Хариус вообще отличный. Весь сырой. Кошмар. Все сушить надо. Не насквозь, но нормально так промок. Поджопник весь впитал. Время 12:39. Все, приехал, ребята, в избу. Надо, почистил сейчас еще рыбу. Долго возился, часа полтора, наверное. Потому что возился еще с этими. Желудки чистил. Хочу вечером поджарить их, желудки. Рукава немножко протекли где-то в этой курточке. Где-то немножко здесь сухо, а рукава немножко где-то есть. Видно, наверное, да? Вот эти рукава. Здесь сухое все, а рукава сырые. Малосоленый хариус. Жарковато. Где-то у меня полотенце было. Сейчас двери открыл, нормально стало. Больше не буду подкидывать. Одежда уже в принципе вся сухая.
Закинул рыбу, сейчас сварю ухи, похлебаю. А на вечер пожарю печень, а самое главное, почистил желудки. Возни, конечно, много, но невкусные, очень вкусные. Они и в ухе вкусные, вареные, они как хрящики такие, знаете, хрустишими, классные такие. Вот, и жареные они очень вкусные. Вот хочу вечером пожарить. Иногда на меня находит, хочется мне что-нибудь такого вот приготовить интересного. Ну, погода, конечно, такая еще. Неважно, была бы, может, погода хорошая, я бы не стал этим заниматься, по-быстрому сварил ухи и, может быть, дальше поехал бы рыбачить. Так как погода не очень, надо подсохнуть немножко, и что-то желания вообще большого нету в такую погоду ехать рыбачить. Ну, не знаю, сейчас посмотрим, отдохнем, поедим, подсушимся, и, может быть, желание появится. Тут у меня голова с хвостом отдельно. Это я в уху добавил, которого подсолил. Время 6 часов вечера. Решил привести в достойный вид кораблик, переделываю мушки. У меня есть леска тонковата, стояла 0,22, по-моему, или 0,25, честно говоря, не помню, но тоненькая. Она бывает закручивается и вся такая, знаете, барашками, и вся какая-то местами уже некоторые поводки, короче, закрутились, узлы где-то завязались. Надо все переделать. Взял из дому леску толстую и хочу попробовать переделать. Тоньше лески что-то я не нашел. Взял, короче, 0,42. Она толстовата, конечно, но зато можно не бояться таскать рыбу. Если харис покрупнее, то спокойно тащишь и все. Бывает, что тихонечко тянешь, если харис крупный, чтобы леска не порвалась. Она вроде крепкая 0,25, но все равно леска обычно рвется по узлам. Так что... А самое главное, может, она не будет не так крутиться, запутываться будет. А на поверхности, мне кажется, харису без разницы, что там мушка скачет, какая там леска у него привязана. Мне кажется, хоть миллиметровку вяжи, просто если мушка на поверхности. Если она под водой, то там на воде, там может и да, есть разница. А по воде она, если скачет, то я думаю, разницы большой нету. Ну, попробую, по крайней мере. У меня вот здесь на одном мотовила леска миллиметровка. И хочу на него переделать нормальные мушки, на которые самые такие клевые мушки, на которые всегда харис клюет. В принципе, уже замечено. Есть мушки, которые плохо работают. Их я сниму. Вот на этом мотовило у меня леска 0,5. И когда кораблик тянешь, а кораблик у меня, будь здоров, вот эта вот лопата у него, эта доска, она очень широкая, по идее у меня сделана, можно бы сделать ее поуже. Когда тянешь, и еще если харис там висит, то бывает, что руки режет, очень большое сопротивление. А вот миллиметровка, толстая леска, она хорошо, она уже не режет и вообще отлично справляется с этим. И вот хочу переделать именно на этом мотовило, где леска толще. Кораблик, ребята, вот у меня вот такой, делал я его сам. Это из осины доска. Ширина, вот эта самая широкая часть, вот эта вот высота, это 200 миллиметров, ну 20 сантиметров. Здесь длина 40. Вот эта вот маленькая часть, длина 30, ну высота у нее, вот эта вот высота
сантиметров 5. Между ними вот эта вот палочка сантиметров 12-13. Можно сделать больше, можно сделать меньше, не критично вообще. Тут в принципе нету каких-то вот, знаете, четких рамок, которые вот если ты там чуть-чуть подлиннее сделал и чуть-чуть покороче, или разницу между досочками сделал немного не ту, то кораблик работать у тебя не будет. Будет он работать нормально. Дождик вроде только недавно прекратился. Целый день сегодня льет и льет. Я вот как приехал в избу, пообедал и, наверное, часа 2 просто залег спать. Включил генератор и зарядил кое-какую аппаратуру. Аккумуляторы зарядил туда-сюда. Сейчас просто не включаю генератор у меня, потому что кабель коротковат, 10 метров. Туда его не вынести. Сюда за избой, конечно, он, ну, слышно его все равно, тарахтит. Как бы не очень получается культурно. Я с вами разговариваю, тут генератор тарахтит, как бы он как перебивает, получается. Мне это как бы не нравится, поэтому я его выключаю, когда разговариваю с вами. А вот спал, включил его, и меня в принципе он не напрягает. Тарахтит тихонько. Ну, не тарахтит, но не напрягает. Можно так сказать. Самые уловистые цепляю поближе к себе. А самые такие, которые похуже, подальше. Ну, они тоже бывают, выстреливают. Бывают, которые самые уловистые, на них не ловится, а те ловятся. Но это не всегда, но бывает исключения. Посмотрим заодно, как с толстой леской поведут себя мушки. Как мне самому просто интересно, как кораблик поведет себя с толстой леской. Да я бы не сказал, что она и толстая 0,42. В принципе, нормальная леска. Мне кажется, она хоть не так путаться будет. Вообще отлично. Так, второй плавок готов. Собака, ребята, где-то гавкает. Сейчас прошла недавно лодка, минут 20 назад, вверх. Собаку, что ли, кто-то оставил. Что-то непонятно, или охотники кто ездит. Где-то они что-то там либо зверя какого-то держат, либо, не знаю я, может с кем-то они там, что, непонятно. Лодка уже давно прошла, наверное, уже часа полтора прошло с того момента, как она проехала. Ну, неважно куда, вверх или вниз, собаки где-то остались. Что-то или зверя какого-то держат, либо, не знаю. Ну вот они как часа полтора, так и лай стоит, не прекращаясь практически. Так просто они тоже лаять не будут, значит что-то они там или звери, или что-то есть. Поставил веточку у кромки воды, камнями прижал, чтобы мало ли если кто проедет, ее не снесло. Посмотрим за уровнем воды. Все-таки дождь лил целые сутки, и может быть уровень воды завтра
выше будет. Посмотрим. Сейчас сначала лук обжарю, а потом уже желудки и печень туда запущу, все это обжарится. Просто с хлебом поем, с огурцом и с помидором. Нарежу, попью чаю и все. Такой будет ужин. Я думаю, нормально. Поджарил еще яичницу. Это все, желудки тоже уже пожарились. Сейчас сверху яичницу. Все. Такой вот блинчик. Поставил чайник греться. Нарезал огурцов с помидорами. Кусочек черного хлеба. И вот такой вот ужин. Ребята, всем доброе утро. Вот я вчера поставил метку по уровню воды. Вот у меня на кромке воды стояла. Вот, пожалуйста. Где-то 20 сантиметров воды прибыло. Вот я о чем и говорил вчера. Почти 1,5 суток лил дождь. Вот сегодня еще всю ночь лил. И вот где-то под утро прекратился. Причем ночью заряды были неплохие такие. Он как ливень. Тучка, видимо, она бежит. Как даст, польет минут 10 опять, и потом моросит. И вот так вот. Я так и знал, что вода прибудет. Попробовал уже с утра в 2 местах порыбачить. И пока вот поклевки не видел на удочку. Он был там повыше. И сейчас спустился до этого места, где вчера начинал ловить на удочку. Попробуем сейчас здесь. Как оно покажет это местечко. Хариус вчера здесь, в этом месте был. Явно. Но погода вчера была, конечно, не очень. Все, дожди были. И ловить не очень комфортно было. Камера сырая, все сырое. Что так себе. Сегодня можно позадержаться здесь подольше, половить. Сейчас посмотрим, попробуем, по крайней мере. Сегодня погода вроде ничего. Местами где-то солнце даже пытается выглянуть. Может, уровень воды сказался, что там в других местах не клевал. Хотя хариус должен быть. Места, в принципе, такие проверенные уже. Все-таки 1,5 дня лил дождь, и уровень все-таки подпрыгнул воды немножко. Немножко, но есть. А для хариуса это очень важно. Бывает немного и надо. Уровень воды поднялся, и все. И рыбалка на этом вся заканчивается. Ну вот видно, даже я сейчас ехал. Видно, какую-то грязь несет с берегов. Немного, но есть. Трава вот эта какая-то вот. Ну, что-то есть вот. Бывает еще уровень воды поднимается, и со дна там как тина такая, вот, трава такая, как сопли такие, знаете. Вот ее бывает отрывает, много несет. Вот тоже чувствуется, что понесло ее, видно. Прям клочья такие несет. Наживу вот такого супер огромного червяка. Такого аппетитного, конечно. Сам бы съел. Но оставим его для хариуса. Глубина тут нормальная. Сейчас попробуем. Мне кажется, хариус здесь должен быть.
Не всего же я выловил вчера. Будет ли он клевать, вот это другой вопрос. Да, травы понесло, ребята, в реке уровень воды все-таки сыграл свое. Вот на леске на основной вот висят уже травины. Сейчас тихонько будем спускаться так. Есть неплохой. О, 2 или 3. 3, ребята, хариса попало. Сразу второй маленький. Вот эти 2 такие вроде ничего. Мелюзга, конечно, мелюзга. Иди живи. Не буду я тебя такого маленького брать. Этого последнего возьмем. А этот вообще вот килька какая-то. Вот, нормальный харис. Этот более-менее. Да, тут нормальный, его возьмем. Вот этот пень, на котором я вчера рыбу чистил, он у меня был на суше. И вот, наверное, сантиметров 20 было сухо, я стоял. А сейчас он уже в воде. Вот и, пожалуйста, вот и результаты сегодняшней рыбалки, сегодняшнего клёва. Клёв, можно сказать, никакой. Сейчас мужики там были на лодке, тоже спросил у них насчет рыбалки. Тоже говорят, одна мелочь, поклевывает харис и плохо. Так что вот так вот. Харис вообще очень чувствительный к перемене воды. Вода падает не так, а когда идет прибыль, он как-то, не знаю, может грязь несет все, он как-то весь куда-то зашкеривается и просто не клюет. Вот мелочь одна вот попрыгивает, похватывает и все. Так, надо поменять масло на моторе, пока горячий. Все четко, ни капли мимо. Эту отработку потом мало ли пригодится в пилу для смазки цепи. Все готово. На вертушку просто 0. Проплыл 5 километров сегодня примерно, если не больше даже. Ну так вот пол кидал, где-то еще на удочку ловил. На удочку тоже как бы все отказало. Поклевывает вот одинаково, что на удочку мелочевка поклевывает, что на кораблик. Одинаково. Крупный харис, он как залег куда-то. И вот он все, вот он не клюет вообще. А на вертушку это вообще дохлый номер. Просто ни одного. Вот были поклевки единичные. Наверное, поклевочек 5 я заметил, да, такие. И то это были не поклевки, а просто удар. Он просто носом бьет по вертушке и все.
На этом все заканчивалось. Вот и все. Ни одного хариуса не поймал. В итоге сегодня за день, за полдня я поймал 8 харюсов. Или 9. Как-то так. Ну не больше. Один нормальный, остальной такой. Так что не вижу больше смысла здесь оставаться. Сейчас все собираю. Все собираю вещи. И еду домой. Надо будет попозже сюда уже приехать. Может быть, тамбурочком заниматься. Я бы и вчера занялся, но вчера мне погода, конечно, не позволила. Рыбачить еще можно в такую сырую погоду, а стройкой заниматься, конечно, вообще плохо. Так что все, ребята, всем пока, до новых встреч и всем удачи. Сейчас ем хариуса, попью чаю, сейчас согрею и домой. Ходом домой, даже ловить нигде не буду.